О, какой-то домик тут. Ой, мне холодно. Ой, что это такое? Огонь. Ручки. Ой, а как потушить? Вода. Ой. Вау! Всем привет, друзья! С вами я, Олег Беляев. Сегодня я покажу вам, как построить камин, прямо как вон в том домике. Сначала строим форму самого камина. Потом берем раздатчик и ставим вон сюда. Вот так. Потом обстраиваем его. Вот. Что в итоге получится? Ну еще вот тут вот можно на табличках написать. И после этого самое легкое. Все, готово. Камин готов. С вами был Олег Беляев. Всем удачи, здоровья и всем пока.